Мужчины носят бороду и усы, а жуки носят длинные антенны. Смотрите, какой красавец, и еще испытывает интерес к IT-технологиям. Сейчас мы с вами поздороваемся. Привет, жук! О, вот он вам, видите, целует палочку. Все, полез, молодец. Молодец. Ладно, мы его сейчас будем отпускать на природу. Отпускаем жука, не будем его мучить, а то придут зеленые. Не хочет уходить даже. Ну все, он убежал.